Здравствуйте, дорогие друзья! Я вас приветствую на канале Ваш Добрый Доктор. И сегодня мы поговорим о гвоздике, о пользе ее для организма. Это незаменимый такой бутончик, который можно разжевать, и это вам поможет улучшить ваше здоровье. Допустим, вы собираетесь в поездку, и вас укачивает, или в морскую поездку, вас укачивает на корабле. Тогда возьмите с собой обязательно вот эти бутончики гвоздики, пожуйте, у вас пройдет всякая тошнота. Если вас мучает кашель, допустим, вот легли спать вечером, раз, и кашель начинается. Первое средство – это жевать гвоздику, жуем. И еще я много расскажу интереснейших свойств. Подписываемся на канал и ставим лайки.